Ребята, у вас кашель, и вы не знаете, что делать. Непроходящий кашель. Берете чайную ложку сахара, просто без воды, без ничего, ложите на ложку большую, которую вам не особо нужна. Какую-нибудь старенькую. У меня новенькая. Я знаю, как отмывать ее. Потихоньку сахар топится, видите? Рядом чайник у меня нагревается. Нужен кипяток 200 грамм. Начинает потихоньку кипеть. Жареный сахар с детства. В 90-е замещал нам чай, когда не было дома заварки. Продолжаем жарить. Я налила уже кипяток в кружку. Он уже вот черный, его в принципе не обязательно прям дожаривать, но желательно вот это вот белое. Ну-ка, ну-ка, давай. Ну, в принципе, он уже готов, вот такого цвета. Берем кружку с кипятком. И вот таким движением опускаем в кружку. Ложка пусть здесь постоит. Вот такая красивая ложка получается. Ну, она потом отмоется. Если есть какая-нибудь старенькая ложка, которую не жалко. Непроходящий кашель, у кого бронхит, еще что-то, и кашель вроде бы, ты уже не соплей, ничего, а кашель не проходит, особенно по ночам, у кого мучает, деток, взрослых, неважно. Вот этот чай волшебный, с интересным вкусом, ароматом, очень полезен.